Привет, с нами снова канал Жизнь на Коне. Сегодня, значит, разбираем мы Альфу 125. Значит, будем менять цепь ГРМ. Вот уже сняли поршень, посмотрели поршень колотый, надо будет покупать новый. Вот, значит, будем сейчас вот откручиваем вот это вот эти винты. Вот, и уже открутили один. Там стоят ролики специальные, значит, в пакетик все мы сюда пока складываем. Вот он второй. Так, ребят, пока отвертку не могу найти, куда я засунул ее. Вот она. Вот, значит, сняли мы крышечку. Еще прокладочка в хорошем состоянии у нас, ребят. Вот, значит, вот у нас вал, значит. Вот он ролик стоит, значит. В общем, новую цепь ГРМ мы поставим вот сюда. Вот мы ее, получается, протягиваем через этот ролик. Сюда она выходит, потом надевается на цилиндр. Там на цилиндре звездочка такая ГРМ. Ставим, настраиваем, вот и все, в принципе. Поэтому вот такие дела. Назад все будем засовывать потом, значит. Ротор мы закручивали и откручивали мы вот этим вот такой приблудой, значит, интересной. Вот она туда закручивается, потом вдавливается, вот и все. Вот такой у нас получился небольшой влог, ребят, поэтому подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Завтра мы отснимаем, точнее не завтра, послезавтра. Вот, завтра мы поедем на, значит, дружескую встречу мотоциклистов. Вот. Значит, будет мотопробег, мы это, естественно, заснимем по возможности. Вот, и все. В общем, вот роличек у нас такой интересный. Вот поэтому вот такие дела, ребят.